Добрый день, уважаемые коллеги и гости. Я рада приветствовать вас в Международном мультимедийном пресс-центре «Россия сегодня». И у нас состоится видеомост «Москва, Якутск, Астана, Пекин» на следующую тему: «Международные интеллектуальные игры. Перспективы сотрудничества стран-участниц». В Москве к участию приглашены заместитель руководителя департамента реализации инициатив направления «Социальные проекты», ОНО «Агентство стратегических инициатив по продвижению проектов» Надежда Иванова и руководитель образовательных проектов фонда имени Вернадского Алла Волынская. И сейчас я передаю слово коллегам в Пекине, председателю программного комитета международных интеллектуальных игр, профессору Национального университета Сингапура Леону Чуану Квеку. Господин Квек, добрый день. Hello. Hello. Hi. Hello, greetings, Professor Quek. This is Dr. Pavlov calling from Якутск. Hello, greetings. And we actually gathered here to talk about the future, what's going to happen to our science games, and whatever, you know, happens in Якутск, I think it will have a great and interesting implications to the future. So we would like to ask you about your opinion as the chairman of the program committee. Right. Am I supposed to reply now? So yes. I think Yakutsk has recently conducted or organized a very interesting event involving high school students, and it's been very rewarding, I think, for the students, generally helping them to mix together and also learn from each other from different cultures. And I think this is one important aspect of international collaboration. Dr. Pavlov, you want to translate that? I think it's all been translated very well. So I just want what your views on the future of these games, whether we can continue on and in the sort of, you know, like in the for 4 years, once in the 4 years, or also we may have something in the interim, for example, the science fairs and the Olympiad we traditionally carry on. That's actually a very good idea. As I said before, organizing it in a such large scale every year is going to be draining on the resource. However, if you do it like the Olympic Games, chances are you will have it very successful, especially if you can make it eventually very big outside even Russia. So I think generally I'm very optimistic about the prospect of such international games reaching out to the rest of the world. So thank you very much, Professor Quek. I think we have a great honor of having you in Beijing at such a incredible, you know, climatic conditions, which is taking place in Beijing. As we know, there is a torrential rains there. So whereas in Yakutsk, it's extremely warm today and a very pleasant weather. So you have witnessed that warm here in Yakutsk, whereas we're here. I think Beijing is also very warm. I arrived last night, this morning, from London, and I think the temperature here was roughly the same as the hottest days when I was in Yakutsk. Except it was raining, otherwise it would have been very hot. In fact, the rain helps to lower the temperature. Okay. So it is very good to know that there's some sort of the physical implications of the climatic changes that's going on, and it's actually very nice to talking to you again, and I hope to see you in the future in Yakutsk and
helping. Thank you very much for helping us to carry on this interesting event that took place in Yakutsk in recent weeks. Thank you very much. Thank you very much for connecting with me in Beijing. It sort of feel very funny, but nevertheless, it's a very nice experience. Okay, thank you. Мы можем уже перейти к другим участникам. Да, добрый день. Еще раз, коллеги в Якутске, пожалуйста, представьте своих гостей. Добрый день. Значит, меня зовут Павло Василий Климович, я ректор Малой Академии Наук, один из организаторов международных интеллектуальных игр. С нами находится здесь первый президент Республики Саха-Якутия, его превосходительство Михаил Ефимович. Я его представляю, который очень много сделал для развития у нас научного образования и вообще образования в целом. И также здесь находится Егоров Владимир Анатольевич, министр образования и науки Республики Саха-Якутия. Он сидит у меня по левую сторону. Пожалуйста, прошу любить и жаловать. И также у нас здесь находится гость из Гонконга, один из известных деятелей в области образования, являющихся ведущим многих интересных образовательных программ, которые сейчас проводятся в Китае и в Гонконге в частности. Это господин доктор Патрик Лам. Он является директором ряда школ, которые называются группа школ Базел. И также здесь находится Владимир Гавриил Чокур, который у нас является заместителем министра информационных технологий, информации, и также руководитель медиа-центра и медиа-холдинга Якутия Афанасий Иванович Нуев. И руководитель нашего детского издательства «Кискиль», очень уважаемого и с большой историей, Анжелика Егоровна Андреева. Пожалуйста. Могу ли я передать слово нашим гостям? Да, безусловно. Вот мы можем передать слово доктору Патрику Ламу. Please. Good afternoon. It's my greatest honor to be here in this panel of discussion. And 2 weeks ago, in Hong Kong, we have got a group of 41 students coming to Yakutsk for the Yakutia International Science Game. And they take part in the Tomato Olympiad International Research School, and it's a very inspiring experience. And in particular, they got a chance to visit the science fair, and then they can, learn from these, Yakutian students and also students from different parts of the world in different topics. It's very eye-opening and also inspiring. I guess in the future, the science fair could be one of the flagship program because students can meet, from different parts of the world, and Yakutia could be a hub so that, they can meet, they can learn from each other, exchange. And yeah, after all, it is the first touch of the very rich Yakutian culture of our Hong Kong students. It is their lifetime treasure and very unforgettable experience. And then we look forward to coming again and again. Thank you very much, Dr. Patrick Lam, for such an encouraging words. And we always welcome you and your young students to Yakutsk. It will be very enriching experience for all of us. So thank you very much. И, естественно, я хотел бы, возможно, дать слово нашему министру образования Владимиру Анатольевичу Егорову, который как раз и был главным организатором наших международных интеллектуальных игр. Добрый день. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, дорогие друзья. Значит, я как руководитель проекта Международные интеллектуальные игры хотел бы немножко отчитаться по цифрам. Значит, у нас в международных интеллектуальных играх приняло участие 1566 аккредитованных участников,
из которых 747 – это учащиеся. При этом количество стран-участниц составило 39, при этом 181 школьная организация была представлена из 18 стран мира. При этом школьников вот в этих организациях было 150, значит, из 21 страны. Надо сказать, что наши мероприятия «Международные интеллектуальные игры» состояли из двух основных таких частей, одна из которых соревновательная часть, вторая несоревновательная, всего 12 направлений. По 5 конкурсным мероприятиям подводились итоги, определялись победители, призеры, и, значит, по другим, по несоревновательным у нас работали, значит, по различным проектам, представляли свои проекты, значит, дети вот таких и в интернациональных командах, и представляющие свои школы. И надо сказать, что действительно мы очень рады, что мероприятие получилось действительно с большим охватом, представительством. И надеюсь, что мы вот знаем, да, что наши участники, гости из других стран, регионов, в общем-то, были довольны и содержанием наших международных интеллектуальных игр, и организацией. Мы надеемся, что те, кто уже соприкоснулся с этим таким большим мероприятием, кто побывал у нас в Якутии, захотят к нам вернуться вновь на организуемые наши другие мероприятия вот в этих направлениях. Спасибо большое. И, естественно, наши игры были как раз основаны на очень хорошей традиции, которая в Якутии у нас продолжается уже 25-й раз. Значит, основой наших игр стали, кстати, и так называемые международная олимпиада Туймада, которая вот в этом году исполнилась 25 лет. И как раз эту олимпиаду у нас основал первый президент республики Саха-Якутия Михаил Ефимович Николаев. И мы всегда были рады встречать здесь наших драгоценных друзей, гостей и наших участников постоянных. Это, значит, команды из республики Казахстан. Мы всегда очень благодарны вашему активному участию, и на этот раз это тоже случилось. Очень хорошо вы приняли участие, и как раз такой прекрасный мальчик Наудалет из Тюбинска стал главным абсолютным победителем, получил гран-при в конкурсе Science Fair, выставка, конкурс научных работ учащихся. Я хотел бы предоставить слово Астане. Пожалуйста, представьтесь и можете ли немножко прокомментировать наши игры и каким образом вы видите ее дальнейшее развитие. Это хотелось бы узнать. Спасибо. Добрый день, уважаемые участники телемоста. Это наши коллеги Москва, Якутск и Пекин. Я представляю Министерство образования и науки Республики Казахстан, Республиканский научно-практический центр Дарын Кирабаева Шолпан Акашевна. Наш центр существует с 1998 года, нам 20 лет. Это система созданная, хорошо работающая. Мы занимаемся выявлением, развитием и поддержкой одаренных школьников. На сегодняшний день у нас из 17 регионов, в 10 регионах есть региональный научно-практический центр Дарын. Дарын в переводе с казахского на русский обозначает одаренный, то есть однокоренное слово с русским словом одаренность. Что касается Туймады, мы участвуем, сборная команды Казахстана участвует с 2005 года. Вот мы участвуем уже 13 лет. За все годы мы всегда стабильно получаем третьи, четвертые места. Но самый наилучший результат, конечно, вот нынешний министр образования и науки Республики Саха, господин Владимир Егоров, знает, что в 2016 году наша команда была награждена первым местом, потому что у нас было 3 золота, 4 серебра, и наша девочка Гахар получила конкурс гран-при.
Наша сборная команды Казахстана участвует свыше 50 различных международных олимпиадах и конкурсах. То, что касается Тоймада, я хочу сказать, что олимпиада нелегкая. Довольно-таки сложные задания по математике, физике, химии, информатике, но в то же время они сложные, но очень красивые, потому что нашим ребятам доставляет большое удовольствие решать такие задачи. И вот мы проводим наравне с республиканскими олимпиадами, конкурсами, еще юниорской олимпиады. И вот наши ребята, которые в этом году на республиканской юниорской олимпиаде получили дипломы первой, второй, третьей степени, доказали свои хорошие результаты на международной олимпиаде Туймаде. Помимо вот таких туров хорошо организованных, хочется огромное слово благодарность сказать организаторам за хорошие экскурсии, очень познавательные, где ребята знакомятся с культурой и очень красивой природой Республики Саха. И в этом году в честь 25-летия Олимпиады Туймады наш коллектив центра Дарын был награжден медалью за верность олимпиадному движению и хрустальной стелой. Вот. А медаль за подписью Владимира Егорова. Если будет время, я еще хочу сказать, что единственная страна из СНГ, которая за 7 лет провела самые крупные мероприятия, это 2010 год АИМО, Международная олимпиада по математике, 98 стран мира, 2014 год Международная олимпиада по физике, 2015 год Международная олимпиада по информатике, 3 раза мы провели Менделеевскую олимпиаду по химии с участием свыше 24 стран мира. Поэтому на международной образовательной аренде сборная Казахстана выглядит очень-очень даже прилично. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Меня зовут Испусинова Светлана Бадитовна. Я заместитель председателя автономной организации образования Назарбаев интеллектуальной школы. Наша организация в этом году исполняется 10 лет. За это время мы построили 20 школ. И у нас обучаются дети, которые склонны к изучению предметов естественно-математического направления. Я хочу поблагодарить организаторов за очень авторитетную олимпиаду в Туймаде. Наши дети высоко ценят и педагоги, и олимпиаду. Все хотят поехать для того, чтобы поучаствовать в этой олимпиаде. Спасибо за то, что наши дети завоевали в этом году очень престижные награды. И информационное пространство в Казахстане широко осветило победу наших детей и, естественно, Туймаду. Если вернуться к теме разговора, которая сегодня должна быть основной, что, какова перспектива развития этого соревнования, я думаю, что его терять нельзя, такой формат надо сохранить. Мне кажется, что было бы хорошо делать ее каждые 2 года. Ну, 4 года, конечно, это, наверное, круто, как Олимпийские игры, но учитывая то, что это будут школьники, то, мне кажется, и наше такое стремительное время, мне кажется, один раз в 2 года это было бы очень здорово. При этом, если бы содержание или определенная тематика соревнований была бы заранее предусмотрена, наверное, это было бы тоже интересно. А мы, как автономная организация в стране, являемся национальным координатором программы World Robotics. Мы организуем республиканские соревнования по робототехнике именно по системе Лего. И потом готовим команду, которая представляет Казахстан на международных соревнованиях. У нас определенный опыт работы в этом плане есть. И так же, как у Robotics говорит, то это обсуждается тема или окружающая среда, или вот в этом году это еда, и дети готовят проекты именно в таком направлении. Конечно, я думаю, может быть, стоит и прислушаться к этому опыту. А в целом, конечно, Туймада, я хочу вас поздравить с тем, что вам 25 лет, с тем, что вы организовали такое замечательное мероприятие. Наши дети просто счастливы. И мы готовы присоединиться к сотрудничеству. Хотя мы, конечно, тесно сотрудничаем со многими российскими организациями, в частности, СУНС Калмогорова, со школой Челомей на Байконуре. И многие представители, наши дети были в Якутии, неоднократно ездили на международные соревнования. Поэтому опыт, который мы сегодня обсуждаем, для нас очень интересен. Спасибо.
В этом году у нас была такая инаугурационное, значит, мероприятие, это вот Science Fair, да, так сказать. И Science Fair – это очень такой интересный формат, который мы впервые пытаемся в Якутии, значит, начать. И это действительно требует большого опыта. И я так понимаю, Назарбаев Intellectual School уже давно принимает участие в разных международных мероприятиях такого формата, именно Science Fair. И хотелось бы узнать, в каких именно мероприятиях вы принимаете участие, и участвуют ли ваши дети интеллектуалы? На самом деле мы очень активно, во-первых, даем детям достаточно прочные фундаментальные знания в условиях нашей программы, а дети наши обучаются по NIS-программам, которые мы специально разработали для детей нашей школы. У нас, кроме того, есть целый порядок элективных курсов, которые мы организуем и в стране, и за рубежом. Вот эти вот элективные курсы, которые мы делаем, они проводятся на базе Стэнфорда, Колумбийского университета, Джонса Хопкинса. И вот те летние школы и те элективные курсы, которые организуются специалистами этих весомых университетов, они очень интересны, потому что они развивают инженерное мышление, они развивают предпринимательство, они, то есть много интересных вещей, которые дети черпают в ходе этих курсов. Ну, конечно, мы не можем посылать очень много детей на эти летние курсы за рубеж, но приглашаем специалистов этих вузов к нам внутри страны, и многие из них в качестве стажеров и участвуют в проведении вот обучения наших детей. На самом деле мы участвуем во многих соревнованиях. Например, в прошлом году в Вашингтоне была организована Всемирная олимпиада по робототехнике. Она уже была не в сфере Лего. Тогда наши американские коллеги предоставили нам отдельный робот, и было участвовало 180 стран. Они дали задание из одного и того же робота, нужно было придумать какой-то особенный проект. И это было удивительно интересное соревнование. Мы заняли там, к сожалению, только 8-е место. Это было совершенно... Ну, как бы расстроились дети, потому что рассчитывали на больше. У нас был очень хороший робот, который мы придумали. Но что интересное было на этих соревнованиях, то, что в соревнованиях участвовали команды, которые тут же компоновались из разных стран. Например, с нами была Южная Корея, Бельгия, и надо было одновременно сделать... эти роботы и выйти нас вместе на трибуну и делайте с этими роботами проекты. И это тоже было интересно. Почему мы заняли только 8-е место? Потому что, к сожалению, у нас была команда, которая нас немножечко потянула назад. Но, наверное, вот то великое, наверное, тот навык, о котором мы говорим, работать в команде, он вот вырабатывался в этот момент, и нужно было сделать это очень быстро. Может быть, вот этот элемент работы в команде можно было тоже использовать. А так мы участвуем практически во всех международных олимпиадах, которые касаются предметов, физики. Вот в Малайзии в прошлом году, в Индонезии физика, математика – это вот основные направления, которые у нас есть. И плюс, конечно, робототехника. Она не является у нас обязательным предметом, но очень много детей у нас занимается робототехникой. И кроме того, у нас в школе мы создали такие небольшие технатории, на базе которых дети могут делать разные вещи и получать инженерные навыки. Ну, в частности, например, алматинская школа у нас изобрела 3D-принтер, который мы в этом году подарили нашим сельским школам. То есть мы могли даже сделать такое маленькое производство этих 3D-принтеров. То есть вот такой опыт у нас есть. Спасибо, что вы про нас знаете. Спасибо большое. Очень приятно было слышать ваши слова о том, как много сейчас делается прогрессивного в области образования в Республике Казахстан. И нам очень хотелось бы в этой связи как раз обратиться к Москве, где всегда, значит, новое что-то всегда появляется, и особенно интересны вот как раз социальные проекты, которые проводятся агентством стратегических инициатив по продвижению проекта. И здесь у нас присутствует как раз один из руководителей проекта, Надежда Иванова. Хотели бы у вас слышать ваше мнение, комментарии как раз по нашим играм. Спасибо большое. Надежда Анатольевна, вам слово. Здравствуйте.
Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я очень рада сегодня приветствовать всех участников сегодняшнего телемоста. И, наверное, большинство из нас стали счастливыми участниками международных интеллектуальных игр в Якутии. И до сегодняшнего дня находимся под огромным впечатлением, которое мы вынесли из этого замечательного мероприятия. Поэтому не только спасибо всем организаторам международных интеллектуальных игр и руководству республики, и Владимиру Анатольевичу, наверное, очень много сил, очень много эмоций было положено в основу этого уникального события, которое, безусловно, стало таким знаковым событием не только для Якутии, но и для всей России и образования Российской Федерации. Безусловно, это уникальный форум, это замечательный фестиваль лучших педагогических практик. И мы поддерживали международные интеллектуальные игры в Якутии и, безусловно, будем поддерживать в дальнейшем все мероприятия, связанные с этими событиями. Хотелось бы сказать несколько слов об агентстве стратегических инициатив. Мы постоянно принимаем участие в разнообразных форумах и мероприятиях, связанных с образованием, развитием образования, и поддерживаем разнообразные проекты образовательные. И с Республикой Саха-Якутия мы работаем давно и очень плодотворно. Целый ряд проектов был реализован в этом замечательном регионе, который очень динамично и быстро развивается. И говоря о перспективах развития международных интеллектуальных игр, хочется сказать, что, безусловно, это колоссальный мотив для дальнейшего развития системы образования в России. Это уникальный опыт. И безусловно, те технологии, те образовательные программы, тот педагогический опыт, который был продемонстрирован в Якутии, станет основой для новых проектов интересных. В частности, сегодня в Агентстве стратегических инициатив рассматривается уникальный, новый уникальный международный проект «Дети Арктики», который, я думаю, станет событием для страны, для Республики Якутия. И, наверное, мне хотелось бы сказать несколько слов о той команде, которая принимала активное участие в организации международных интеллектуальных игр. Я поздравляю и республику, и всех руководства республики, Министерства образования республики Саха. Когда мы были на этих мероприятиях, когда мы присутствовали на открытии международных интеллектуальных игр, мы прекрасно понимали, каков уровень специалистов и команды, которая эти игры организовала и успешно провела. Это был действительно праздник. Самое главное, что это был праздник для детей. И столь представительный форум из стольких стран, я не буду повторять цифры, Анатолий Егорович озвучил, говорят о серьезной заявке на развитие образования Республики Саха в будущем. Безусловно, эта республика смотрит вперед, и мне кажется, что международные интеллектуальные игры – это шаг в будущее. Хочется пожелать вам успехов и заверить вас, что Агентство стратегических инициатив всегда будет рядом и всегда будет поддерживать и ваши проекты, и проекты всех ваших партнеров. Спасибо. Спасибо большое, Надежда Анатольевна. Естественно, современное общество, больших усилий, коллаборации в области науки, то, что действительно может нам сделать большой прорыв, это совместная работа
многих молодых людей из разных стран может действительно ответить на те вызовы, которые бросает нам современное общество и наш мир. И в этом плане я всегда хочу, обращаясь к великому наследию нашей страны, наследию нашего великого ученого Владимира Ивановича Вернадского, который действительно уже 20-е годы, в прошлом веке, да, кстати, говорил о начале новой эпохи, то, что он говорил, ноосферой. Это и сейчас мы называем эпохой четвертой индустриальной революции и прочее, но на самом-то деле об этом уже предвидели наши великие ученые. И хотелось бы сегодня представить руководителя фонда Вернадского Алла Марковну Волынскую, которая, я надеюсь, вот хорошо нам делает комментарий по этому поводу. Спасибо. Добрый день. Я очень рада возможности увидеть вас сегодня еще раз после окончания игр и поблагодарить за прекрасную атмосферу, прекрасную организацию и прекрасную возможность для детей и для взрослых окунуться в такую творческую атмосферу и пообщаться по важным для всех нас вопросам. Продолжая разговор про Владимира Ивановича Вернадского, я, когда была на играх, особенно ощутила, что вот сейчас подрастает именно то поколение, у которого есть шанс действительно найти решение ресурсных вопросов, найти способы гармоничного отношения с природой и воплотить мечту Владимира Ивановича Вернадского, когда человечество станет частью ноосферы и начнет научиться жить в гармонии с природой и со своей землей. Я представляю неправительственный экологический фонд имени Вернадского. У нашего фонда большое количество направлений деятельности. Есть международное направление, где фонд представляет на международной арене экологическую повестку дня, и фонд организует большое количество мероприятий, и поэтому я могу увидеть, насколько хороша была организация на ваших играх. Вы сказали, что 1500 человек, все работало как просто единый механизм. 12 мероприятий параллельно – это действительно огромная работа. Фонд представлял свой опыт и опыт неправительственных организаций на научном симпозиуме, посвященном научному образованию. И мне еще посчастливилось быть экспертом на выставке научно-исследовательских проектов школьников и на международной исследовательской школе. Я очень впечатлена уровнем подготовки ребят. Особенно приятно, когда ребята из далеких мест Якутии представляют свои очень хорошие исследовательские работы на английском языке. Это, ну, очень вдохновляет. То есть и дети понимают, что им нужно, и взрослые, которые их опекают, тоже понимают и могут это донести. Это очень, очень отрадно. Это очень приятно. И я видела энтузиазм, с которым дети занимаются исследованиями. И я думаю, что это очень хороший прогноз на будущее, потому что подрастающее поколение таким образом будет включено и в жизнь своей республики, и в жизнь России, и будет развивать ее. Мне очень было приятно видеть такое прекрасное взаимодействие. Спасибо большое. Спасибо большое, Алла Марковна. Очень приятно ваши слова о том, что было интересно, и то, что многое получили действительно дети, потому что все, что мы делаем ради детей. Но и самое главное, да, так сказать, хотелось бы сказать, что во многом то, что сейчас происходит, действительно будет иметь огромное значение в будущем. И, как говорил в свое время Дизраэли, судьба народов, судьба стран решает
то образование, которое имеет этот народ. Да? И действительно, у нас должно быть такое очень открытое, обширное образование, к которому мы стремимся, особенно в научном направлении, чтобы у нас был такой хороший критический анализ всего, что происходит, и одновременно открытость ко всему новому, к которому мы стремимся. И в этом плане всегда вот у нас как раз вот эти устремленные в одном интересном порыве, всегда могут найти что-то новое. И одновременно мы хотели к этому добавить еще и разные виды выражения детей, каким образом они могут создавать друг другу, общаться с друг другом и прочее. И это общение для нас было, имело очень важное значение. Поэтому хотелось бы очень кратко дать слово нашему известному редактору, директору издательства, детское издательство «Кискиль». Потому что у нас вот как раз, да, кстати, совместно с нашим проектом проходил еще и проект, называется «Медиа Виллэдж», «Медийная школа», и это было очень интересно. Пожалуйста. Большое спасибо. Я приветствую всех участников и хочу тоже выразить огромную благодарность всем участникам, особенно организаторам и нашим гостям, которые приехали издалека. И совершенно вот новое направление, это внеконкурсная работа была у нас направлением «Мультимедийная школа». И идейным вдохновителем его был у нас Василий Климович Павлов и Владимир Анатольевич Егоров. Как раз ровно даже год назад мы думали об этом, что на международных индивидуальных играх мы откроем это новое направление. И оно у нас осуществилось, потому что наши дети, 39 детей, работали по освещению наших игр на международном уровне. Это через социальные сети, также через наши сайты и наши печатные издания. Выходил ежедневно дневник, где дети сами писали, общались с детьми из разных стран и писали об их достижениях. И также у нас работал ежедневно, можно сказать, видеодневник выпускали сами дети. И дети подружились и до сих пор продолжают общение. И когда дети наши брали интервью детишек, допустим, из Казахстана, из других стран, из Гонконга, они тут же брали у них их электронные адреса и их сайты, и эти же интервью уже размещали на международном уровне. То есть тот проект, который у нас получился, считается одним из новых проектов. И пусть это будут международные игры в нашей республике на международном уровне, других на российском уровне, в других странах, обязательно должны быть вот мультимедийные направления, где дети могли бы друг друга освещать об их достижениях. И в конце бы мне хотелось сказать то, что на наш сайт посетили через социальные сети более 95 тысяч человек. Я думаю, что это большое достижение, и в основном это были... Первое – это, значит, Россия, на втором месте – США, Казахстан, Турция, Сингапур и так далее. То есть на международном уровне все и возраст посещения сайта, и вот информация, то, что проходили международные игры, составляет в основном от 18 до 24 лет. Как раз та география, тот возраст, когда люди интересовались играми и были в курсе событий, которые проходили практически онлайн для 99 тысяч людей во всем мире. Спасибо большое. Ну, естественно, любое движение вперед как раз, да, так сказать, базируется на том, что должно быть видение будущего. И это видение очень важно. И как раз мы здесь собрались для того, чтобы обсудить возможности развития и прочее. И в нашей республике как раз мы с большим вдохновением всегда пытаемся найти новые пути развития. И как раз вот я сегодня очень... взволнованный, восхищен тем, что у нас, значит, присутствует первый президент Республики Саха-Якутия, который и был зародителем, зачинателем всех наших последних достижений, Михаил Ефимович Николаев. Можете ли вы немножко нам сказать про то, что произошло у нас? Спасибо. Ну, прежде всего, позвольте мне поздравить успешным завершением этих действительно знакового события впервые нашей республики. Но все же они, эти игры имеют корни, поскольку мы не только сегодня проводим такие игры,
период, самые тяжелые годы для нашей страны, распада Советского Союза. Мы прежде всего обратили свой взор детям, чтобы наши дети как-то меньше ощущали эту трагедию. И огромная работа была проведена среди детей, вовлечение их в различные мероприятия, вплоть до международного масштаба. У нас много интересного было в эти годы. Я не буду об этом говорить, но когда вы приезжаете, наверное, в той или иной форме наши товарищи рассказывают. Именно дети не наше будущее, а наше настоящее. Это каким мы их воспитаем, чему будем учить, такими и будут они взрослыми. Вот мне хотелось бы обратить ваше внимание в проведении этих игр. Мы все же географически тяготеем азиатскому континенту, Тихому океану. И геополитика России за последнее время вектор своего развития крупными мазками намечает восточный вектор развития. Поэтому, возможно, нам подумать, мы в свое время проводим 96-го года всеазиатские детские спортивные игры, Дети Азии, проводим физическую олимпиаду азиатскую. В будущем, возможно, этим континентом ограничить. Потому что именно транспортная схема, прежде всего, тяготение и вектор развития России все же больше сегодня азиатскому континенту направлено. И наш Дальневосточный федеральный округ непосредственно соприкасается с теми странами Тихого океана, поэтому политика проведения вот единая была бы во всех отношениях. Это для размышления. Второе, насколько мне известно, вот победители, ребята Туймада международного, который проводится более 20 лет, не засчитывается при зачислении студенты в высшие учебные заведения России. Мне рассказывали, Казахстан, по-моему, засчитывает. Казахстан. Вот Казахстан засчитывает. Да, засчитывали. Сейчас, согласно закону, у нас у всех детей равные права и возможности. Сейчас победители международных олимпиад, они все сдают единое национальное тестирование, и только при равенстве баллов имеют преимущественно право. С прошлого года у нас вот такие поправки в законе об образовании. А раньше засчитывалось ТУИМАДА? Да. А вот России-то, к сожалению, такого внимания не уделяется нашим победителям, призерам этих игр. А эксперты все отмечают, условия Туймады довольно сложные. Так? Они по всем параметрам соответствуют международным играм. Такие же игры у нас проводятся в российском масштабе, как шаг в будущее. Элементы, которые были пристегнуты нынешним интеллектуальным играм. Когда ребята именно на основе своих наблюдений более научно обосновывают свои проекты и стендовых рассказах они защищают свои. Это тоже очень хороший метод
вот, победителя которого следовало тоже поощрять. Это по линии Бауманского университета нашего, российского, проводится. У нас это тоже около 20 лет проводится это. Тысячи ребят принимают участие. Я к чему говорю? Нам надо находить моральное поощрение ребят, что они заслуживают этого. Значит, востребованность у ребят наряду с аттестатом, наряду с допуском, этот самый результат ЕГЭ, и они поощрение получают как победители. Там вместе с Министерством образования следовало подумать этот момент. И последнее. Вот я сравниваю эксперты, которые приезжают в Россию, из России, и эксперты, которые из зарубежных стран. Когда они проводят мастер-классы и так далее, вот как-то чувствуется разница, разница в практическом опыте. Наши эксперты, которые проводят и мастер-классы, в основном в общих словах, теоретически пытаются обосновывать. А вот наши зарубежные коллеги, они практику рассказывают. Вот это преимущество, в этом различие. Поэтому я просил бы, вот, когда приезжают представители Министерства образования российского, вот этот момент следовало бы учесть. Я желаю этим играм долгих лет жизни, так и они служили человечеству на благо ее развития. Спасибо. Ну, спасибо большое, уважаемый Михаил Ефимович. Действительно, надо сказать, что эти игры, калейдоскоп событий, он был невероятно разнообразным, пестрым и удивительно насыщенным. И в этой огромной толпе детей я не смог различить детей из этих разных стран. Мне показались они все одинаковые, красивые, приятные и исключительно яркие дети. И как оказалось, наши вот действительно 23 страны неазиатские приняли участие в наших играх, и многие как раз заметили, что эти игры стали своеобразным мостом между Азией и Европой. Поэтому действительно, чем больше у нас друзей, тем больше у наших детей знакомств таких, это очень важно, и я считаю это очень полезным. Есть ли еще у наших коллег комментарии? Хотелось бы услышать еще мнение, которое есть, да, пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Сахамедиа, информационный издательский холдинг республики, вас приветствует. Москва, Алма-Ата и Пекин. Мы вовлечены были именно как родители, как взрослые, именно в международные интеллектуальные игры. И, конечно, хотелось бы отметить наших коллег-журналистов. И сегодня Международное агентство России сегодня за предоставленную возможность, за организацию видеомоста, видеоконференции, что мы действительно соединили континенты, страны, так, и хотелось бы, чтобы оно имело продолжение. Вот среди нас есть родитель, у которого участвовали два сына, это Чукур Николаевич Гаврилев, вот рядом со мной сидит, и дети стали дипломантами, завоевали медали. И какой импульс, дети? Я хотел бы сегодня отметить работу тьюторов. Какие замечательные тьюторы были. Это тоже дети. Участники дети и тьюторы дети. Поэтому, Василий Климович, Владимир Анатольевич, вы действительно вовлекли в этот мир интеллектуальных игр не только взрослых, так и детей-интеллектуалов, которые занимаются интеллектуалом, но и детей-тьюторов, организаторов. Они приехали,
с районов, лучших школ республики, они общались с участниками, сдружились. Я видел, как они отправляют друг друга сообщения, да, и фотографировались. И поэтому сейчас неудивительно, если наши дети, которые Покровске, или Нюрбе, или там Верхневлюйске, или в Чурапче, или в Хандыге, они будут общаться с Пекином напрямую, там, с Сингапуром. Это же замечательно, это дружба на века, на всю жизнь. Поэтому мы открыли, Михаил Ефимович, благодаря той работе, которую вы начали еще проводя международные игры «Дети Азии», вот и Международную Олимпиаду Туймада, мир детства для наших детей возможность. Потом я хотел бы отметить, безусловно, вот отметили наши участники, что наши дети как в совершенстве владеют английским языком. Наши школьники, как они защищали, это тоже мы вовлечены в международную сферу, в международную школу. Да, поэтому Патрик Лам, у нас ваш уважаемый гость, наш друг, продолжает у нас находиться. Интеллектуальные игры завершились, но он с детьми находится. Поэтому вот продолжение имеет. Я хотел бы поблагодарить всех журналистов российских газет, информационных агентств, которые нас поддержали. Именно наша организация «Сахамедиа», генеральный директор Черков Алексей Сергеевич. И все мы были вовлечены, и мы благодарим наших коллег, что нас поддержали и «Россия сегодня», «Интерфакс», «Российская газета» и многие другие. Поэтому будем дальше продолжать свою работу ради нашего будущего, наших детей. Большое спасибо за такой прекрасный телемост. Ну, час наш отведенный уже завершается. Может быть, есть какие-то короткие комментарии или пожелания для наших зрителей? Есть вопрос в Москве, если позволите. Надежда Анатольевна, пожалуйста. Уважаемые коллеги, спасибо за очень интересное содержательное выступление. Но мне хотелось бы сразу отозваться на сделанное Михаилом Николаевым, первым президентом Республики Саха, замечание по поводу практикоприменительных технологий. Сразу отреагировать и напомнить о том, что хотелось бы, чтобы вот наш восторг, наши эмоции и счастье, которое мы все испытываем от прошедшего события, не отвлекло нас от, наверное, той актуальной задачи, которая сегодня перед нами всеми поставлена. Да, международные интеллектуальные игры в Якутии – это великолепное начало, и хотелось бы, чтобы у этого старта было колоссальное, большое, настоящее будущее. Поэтому мне кажется, что в рамках даже сегодняшнего телемоста надо бы обозначить задачу перед Комитетом международных интеллектуальных игр, в состав которого входят представители разных экспертов из разных стран, в том числе ЮНЕСКО, о решении вопроса, безотлагательном решении вопроса о следующих играх, где они будут проходить, в каком статусе. И сегодня уже обсуждался вопрос, что желательно было бы, чтобы эти игры собирались там не реже, чем один раз в два года. И хотелось бы всех участников и комитет международных интеллектуальных игр пригласить в агентство стратегических инициатив. Мы готовы принимать в этом самое активное участие и поддерживать дальнейшие игры, где бы они ни проходили. Я думаю, что эта инициатива, это мероприятие начнет шагать по планете, облетит весь мир. Вот такого будущего хотелось бы для международных интеллектуальных игр. Спасибо большое, Надежда Анатольевна. Вы как всегда вперед. И хотелось бы узнать по этому поводу мнение нашего министра. Пожалуйста. Значит, уважаемые друзья, действительно, хотелось бы, чтобы то, что мы заложили сегодня, продолжалось. Продолжалось не только как мероприятие для наших детей, да, но и как постоянное такое взаимодействие между теми
друзьями, которые уже образовались, да, вот в процессе игр. Что касается проведения следующих игр, я думаю, что мы примем решение на основе того анализа, над которым мы сейчас работаем по и содержательной части, по организационной части, и мы внесем свои предложения в руководство нашей республики, и возможно, что будут приняты соответствующие решения уже в ближайшее время. Ну, с этим очень таким оптимистичным замечанием, наверное, мы уже будем прощаться. Спасибо большое, Москва, спасибо большое, Астана, Пекин, спасибо большое всем участникам. Большое спасибо всем за мероприятие. Москва прощается с вами. До свидания. Прощается с вами. До свидания. До свидания.